예수가 그리스도라고 하는 가장 확실한 증거가 십자가의 죽음과 부활입니다. Есть ярчайшее доказательство того, что Иисус есть Христос, это то, что было событие воскресения и смерти. 이 두 사건은 우리 기독교 신앙의 가장 핵심이 되는 И это 내용입니다. есть ядро нашей веры и христианской жизни. 죽음은 예수님의 인성을 정확히 보여주고 대속이라는 축복을 보여주고 있어요. И через свою смерть Иисус показал истинно, кто есть царь. 부활은 신성을 정확히 보여주고 있으면서 영생을 우리에게 축복으로 주신 사건입니다. И воскресение это означает то, что мы получили то благословение, которое не может никто получить. 보통 모든 사람은 죽은 이후에 부활할 수가 없어요. Вот если мы посмотрим, то ни один смертный человек не сможет умереть и воскреснуть. 그게 일반적인 보통 사람은 죽음이 끝입니다. Для обычного человека смерть это конец. 물론 그 영적인 부활은 당연히 약속돼 있지만 육신적으로 부활한다 하는 것은 사실은 보통 인간에겐 불가능한 일이죠. И для человечества воскресение из мертвых, если говорить о бытовой, то это невозможно. Но если говорить о духовной части воскресения, то это другое совсем. 그래서 히브리서 9장 27절에도 말씀하기를 한 번 죽는 것은 사람에게 정한 것이고 그 위에는 심판이 있다 이렇게 얘기하고 있습니다. И в Псаломе 89:10 написано, что дней лет наших 70 и при большой крепости 80. Вот так вот проходят быстро дни. 육신적인 부활이라고 하는 것은 오직 신성을 가진 예수님에게만 가능한 사건이에요. А духовное воскрешение – это когда мы выходим из состояния духовной смерти. 그래서 예수님은 인성을 가졌기 때문에 죽으셨고 신성을 가졌기 때문에 부활한 겁니다. И поэтому, когда Иисус воскрес, умер и воскрес из мертвых, это означает, что Он забрал эту смерть духовную на себя. 그래서 히브리서 13장 8절에는 예수 그리스도는 어제나 오늘이나 영원토록 동일하다 이렇게 말씀하고 있어요. И в Евреям 13:8 написано, что Иисус Христос вчера и сегодня во веки тот же. 그래서 예수님이 부활을 하셨다는 것은 영원토록 존재하는 분이라는 것을 말씀해 주는 거죠. И получается, здесь еще больше раскрывается то, что Иисус Христос это был духовный лидер, который воскрес из мертвых. 자, 오늘 본문은 예수님의 부활 현장을 보여주는 사건입니다. И сегодня в основной части мы посмотрим, что же является абсолютным состоянием Христа. 예수님의 부활은 기독교 신앙의 사실 핵심이에요. Если честно, то воскрешение Иисуса Христа это есть то ядровой закон всей христианской жизни. 고린도전서 15장 14절 우리가 한번 볼까요? Посмотрим 1 Коринфянам 15:3-4. 우리 한번 찾아보겠습니다. Давайте все 고린도전서 15장 14절이에요. 1 Коринфянам 15:3-4. 자, 거기 뭐라고 나오냐면 그리스도께서 만일 다시 살아나지 못하셨다면 우리가 전파하는 것도 헛되고 또 우리의 믿음도 헛되다 이렇게 나와요. Там написано, что «Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то и есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, что Он погребен был, что воскрес третий день по Писанию». 굉장히 심각한 얘기죠. 만약에 예수님이 부활하지 않았으면 우리가 지금 전도한다 이런 것도 다 거짓말인 것이고 또 하나는 우리의 믿음도 사실 거짓말이라는 거예요. Если бы Иисус Христос по-настоящему не воскрес из мертвых, то сейчас наша бы вера и наше исповедание веры было бы все ложью. 여기 15장 17절에도 한번 우리가 보겠습니다. И давайте посмотрим также 10 стих. 그리스도께서 다시 살아나신 일이 없으면 너희의 믿음도 헛되고 너희가 여전히 죄 가운데 있을 것이다. 이렇게 말하고 있어요. Там написано, что если бы Христос не воскрес, то ваши души и дух были бы закованы в постоянном проклятии. 그러니까 예수님이 부활을 하지 않으셨다. 그러면 우리는 사실은 틀린 믿음을 갖고 있는 거예요. И если бы Иисус Христос по-настоящему не воскрес, мы бы, наверное, имели бы ложную веру. 이게 무슨 얘기냐면 예수가 그리스도이기 때문에 우리가 믿는 거잖아요. 근데 예수님 부활하지 않았다. 그러면 예수는 그리스도가 아니라는 거란 말이죠. Почему? Потому что мы верим, что Иисус есть Христос. Но если бы Христос не воскрес, то бы мы не смогли исповедовать, что Иисус есть Христос. 그래서 이 부활 신앙은요. 기독교 신앙에 있어서 아주 핵심적인 거예요. Поэтому вот это событие воскрешения Иисуса Христа, это есть самое ядро христианской веры.
우리가 이제 그 천주교하고 개신교를 여러분이 구분하는 것 중에서 시각적으로 차이 나는 게 하나 있어요. Вот есть, значит, слепые, кто, значит, инвалиды по глазам. 그게 뭐냐면 십자가를 보면 알 수 있어요. Вот там вот был, значит, они к кресту 천주교 приходили. 십자가는요, 십자가에 예수님이 매달려 있는 것을 꼭 거기다가 형상적으로 만들어 놓습니다. И вот они, получается, что-то представляли и были всегда возле креста. 여러분 카톨릭 성당에 갔을 때 십자가에 예수님이 꼭 매달려 있는 거 봤죠? Вот, например, если мы идем в католический храм, мы там тоже видим распятого Христа. 그게요, 카톨릭은요, 그게 정교회가 되든 로마 카톨릭이 되든 어느 교단이든 가든 카톨릭은요, 항시 빈 십자가가 아닙니다. 거기에 예수님이 매달려 있어요. И вот, если бы мы ходили в католические храмы и все храмы, которые связаны с религией, то там Христос, Он на кресте, и поэтому они не принимают самую важную часть. 근데 개신교 십자가는 빈 십자가입니다. 예수님이 매달려 있지가 않아요. Значит, символ христианства – это крест без Христа, это знак того, что Христос умер и воскрес. 이게 뭘 의미하냐면 카톨릭의 십자가는 희생이라고 하는 그 대속, 그러니까 희생이죠, 희생을 강조하고 그리고 죽음을 강조하고 개신교의 십자가는 부활을 강조한다는 겁니다. Вот получается, крест в католизме, где Христос распят, это говорится о том, что Христос как человек, Он не воскрес, а крест, в котором нету Христа, это говорится о том, что Иисус есть Христос, и Он воскрес. 그러니까 카톨릭의 십자가는요, 대속을 강조하는 것도 아니에요. 예수님이 십자가를 진 것처럼 너희도 십자가 절할 때 우리에게 그 희생을 얘기하는 거. 네가 뭔가 희생하고 헌신해야 돼. 이걸 강조하기 위해서 예수님이 매달려 있는 걸 늘 거기다가 해놓습니다. И вот в католизме, почему все-таки есть образ распятого креста, это говорится о том, что они сожалеют, и о том, чтобы они только на деятельность Христа смотрят, но не видят духовной части. 그래서 카톨릭 성도들은 십자가를 보면서 뭔가 내가 해야 될 일, 내가 뭔가 헌신하고 희생할 일을 찾는 거죠. И как бы, смотря на этот крест, они постоянно ищут о том, как они могут обелиться, как они могут сделать то, что может их приблизить к этому святому образу. 근데 우리 개신교의 십자가는 빈 십자가예요. 그걸 보면서 뭘 느끼냐면 부활의 주님에 대한 은혜를 보는 겁니다. Но наш, значит, образ креста, он без распятия. Это говорится о том, что Христос, мы верим, что Христос, Он воскрес, и Он уже дал нам новую жизнь. 자, 그래서 기독교 신앙의 절대 조건이 뭐냐? 부활 신앙이라는 거예요. И что же все-таки такое абсолютное ядро для христианства, это то, что Христос воскрес. 자, 성경에는 부활에 대한 예언의 말씀이 정확하게 기록되어 있어요. И в Библии также четко написано о воскрешении Иисуса Христа. 구약 성경에 기록된 부활에 대한 예언을 한번 И вот 찾아보겠습니다. давайте посмотрим Ветхий Завет. 호세아서 6장 2절입니다. Посмотрим, значит, Литву. 이 호세아서 6장 2절은 예수님의 부활을 가장 정확하게 설명한 예언서입니다. И там вот говорится очень четко о воскрешении Иисуса Христа. 여호와께서 이틀 후에 우리를 살리시며 셋째 날에 우리를 일으키시리니 우리가 그의 앞에 살리라. 이렇게 나와 있어요. Там написано, что, значит, была пещера, и камень был отодвинут, и не было тела там. 그러니까 3일 후에 예수님이 그리스도가 부활한다는 것을 예언한 말씀이죠. И это говорится о том, доказательство того, что Иисус воскрес. 그래서 바울은 고린도전서 15장 3절로 4절에서 이렇게 말씀하고 있어요. И в Матфея говорится так. 이는 성경대로 그리스도께서 우리 죄를 위하여 죽으시고 장사 지내시 받으셨다가 성경대로 사흘 만에, 사흘은 3일 만이라는 뜻이요. 3일 만에 다시 살아나셨느니라. Говорится о том, что Он, значит, умрет и воскреснет на третий день. 예수님도 부활에 대한 말씀을 여러 차례 직접 말씀하셨어요. И есть также в Библии слова, которые говорят четко, доказывают четкое воскрешение Христа. 마태복음 16장 21절에서 본격적으로 말씀을 시작합니다. И вот в Матфея 16 главы там начинается именно то, что, откуда Иисус начинал. 예수 그리스도께서 자기가 예루살렘에 올라가 장로들과 대제사장들과 서기관들에게 많은 고난을 받고 죽임을 당하고 제3일에 살아나야 할 것을 제자들에게 비로소 나타내셨느니라. 이렇게 나옵니다.
И в Матфея 16:21 так говорится: «С того времени Иисус начал открывать ученикам своим, что ему должно идти в Иерусалим и много пострадать от старейшин, первосвященников и книжников, и быть убитым, и в третий день воскреснуть». 그러니까 이 16장 이전에는 죽음과 부활 얘기를 안 하셨어요. 그러니까 사람들이 못 알아들으니까 이제 이 베드로가 고백한 이후로 아 이제 좀 알아들을까 해서 이제 이 얘기를 시작한 거죠. И вот Иисус начал говорить о том, что ему должно погибнуть и воскреснуть только после того, когда Петр немножко осознал, что Иисус есть Христос. 이때 이제 베드로의 반응이 재미세요. 베드로는 아 그런 일이 있으면 안 되죠 하고서 도리어 그거를 부정하고 또 믿지 못하는 이야기를 하고 있죠. Но Петр, услышав эти слова, он сказал: такого не может быть, и он был очень против и говорил, высказывал свое неверие. 마태복음 17장 23절에도 반복해서 또 이렇게 말씀하십니다. И в Матфея 17:23 также повторяется. 죽임을 당하고 제3일에 살아나리라 하리니 제자들이 매우 근심하더라. Написано: он будет убит и воскресший на третий день. И тогда ученики очень опечалились. 부활, 이렇게 죽는다는 것과 부활 얘기를 했는데 죽는 건 이해가 되는 거예요. 자연사 모든 인간은 죽으니까. 근데 부활은 이해를 못 해요. 지금까지 그걸 경험한 적이 없고 본 적이 없으니까. 그러니까 예수님이 내가 죽을 거야. 근데 그다음에 부활할 그러면 감사합니다 이래야 되는데 매우 근심했다는 얘기는 뭐예요? 부활을 안 믿은 거예요. И вот ученики, когда слышали, что Иисус будет убит и воскресший на третий день, они принимали только слово «убит», «смерть», потому что они понимали, что такое смерть, но не принимали, что такое воскрешение, не понимали, было закрыто перед ними. 성도들도요. 가족 중에 누가 죽으면 부활을 진짜 믿는 사람은 별로 안 슬플 겁니다. 근데 부활을 안 믿으니까 슬퍼요. Вот если, например, мы возьмем семью, в которой кто-то умер, и будут люди, которые просто знают, что такое смерть, и какой-то человек, который знает, что этот человек может воскреснуть, то тогда, скорее всего, у этого человека не будет никакие печали. 그러니까 이 제자들 수준이나 우리 수준이나 같을 수 있어요. 그러니까 죽음은 이해가 되는데 부활은 이해가 안 되잖아요. 그러면 이제 울고 슬퍼하는 거지. И поэтому у многих даже и сейчас есть такие сомнения, что мы все знаем, что такое смерть, но никак не можем поверить в воскрешение. 요한복음 11장 25절로 26절에도 예수님이 이렇게 말씀합니다. В Иоанна 11, 25-26 Иисус сказал так. 예수께서 이르시되 나는 부활이요 생명이니 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니하리니. 그 다음에 재미있어요. 이것을 내가 믿느냐 이렇게 나와요. Вот так сказал Иисус: «Я есть им воскресение и жизнь, верующий в Меня умрет и оживет, и всякий живущий, верующий в Меня, не умрет вовек. Веришь ли сему?» 이 말은 뭐예요? 안 믿어지지? что 이런 он- 질문입니다. Что он спросил Иисус в конце, когда сказал эти слова? «Веришь ли ты этому?» 부활, 영생, 그거 안 믿어지지? 아무리 얘기해도 이런 얘기죠. То есть Иисус уже понимал, что многие не поверят Ему в воскрешение и то, что Он есть жизнь. 그래서 당시 제자들은요, 사실은 예수님의 부활 거의 믿지 못했습니다. И по-настоящему ученики Христа в тот момент не могли поверить по-настоящему, что Иисус может умереть и воскреснуть. 뭐 한 번도 부활이라는 것을 체험한 적이 없고 본 적이 없잖아요. 그러니까 믿을 수가 없었지. И почему? Потому что у учеников никогда не было свидетельства того, что кто-то воскрешал из мертвых. 그 예수님이 이제 말씀을 가지고 이제 믿어라 이렇게 얘기했는데 사실은 이걸 너무 많은 장애물이 많은 거예요. 믿기에는 너무 많은 장애물이 있는 거예요. Ну, Иисус, когда пришел, он сказал, что верь в эти слова, но мы не можем верить, потому что у нас есть свои какие-то уровни веры, какие-то свои стены. 예수님이 부활했을 때요. 그 부활한 것을 제자들이 듣고서 막 그 도마라는 제자한테 얘기합니다. 와, 부활한 예수님 우리가 봤어. 그런데 도마가 뭐라고 할까요? И вот, например, когда ученики слышали о воскрешении Иисуса Христа, они как бы не воспринимали это. 요한복음 20장 24절 29절에 보면 도마는 내가 직접 내가 그 옆구리를 만지거나 못자국을 만져보기 전에는 난 믿을 수 없어 이렇게 얘기해요. И в Иоанна там тоже написано о том, что они не верили это до конца, до самого конца не верили в воскрешение. 그러니까 제자들이 얘기해도 안 믿어진다는 거예요. Получается, даже они были учениками Христа, но не верили до конца. 이제 부활의 목격자가 말했는데도 에이 이게 뭐
그게 가능하지 않아라고 한다는 것 같은 제자끼리도. И даже ученики, наверное, между собой общались и говорили, да нет, он, наверное, просто так говорит о воскрешении, такого не может быть. 그러니까 여기 우리 성도들끼리도요. 어떤 성도는 난 믿어 하고 어떤 성도는 그 믿어지겠어? 이제 그게 이제 섞여 있는 거죠. И вот верующие тоже нашей церкви, скорее всего, тоже есть те, кто верит и кто не верит, все вот так вот смешались, перемешались между собой. 그때 부활의 주님이 도마에게 나타나서 아주 중요한 말씀을 해요. И вот там говорилось о том, что нужно тогда Иисус воскрес. 그게 요한복음 20장 29절 말씀입니다. И тогда в Иоанна написано 21 우리 глава. 한번 찾아서 한번 읽어볼까요? 이거는 예수님이 이제 도마, 하도 그 의심 많은 도마한테 한 얘기예요. Это вот, значит, сомневались в воскрешении Иисуса Христа. 자, 우리 20장 29절 한번 다 같이 한번 읽어보겠습니다. Получается, Иоанна, 20 глава, значит, 29 стих. 우리 함께 소리내서 읽어볼게요. 시작. 예수께서 이르시되 너는 나를 본고로 믿느냐? 보지 못하고 믿는 자들은 복되도다 하시니라. 아멘. 이 얘기 뭐냐면요. 도마가 드디어 예수님을 직접 만져보고 나서 못자국도 손으로 찔러보고 옆구리에 창자국도 만져보고 나서야 아 정말 부활했네요. 이제 이렇게 얘기하니까 그때 하신 얘기예요. 야 이렇게 꼭 만져봐야 하냐? 먹어봐야 맛을 아냐? 그럼 내 말만 듣고도 좀 믿어야 돼. 그래서 보지 않고 믿는 자가 더 복 있다 이런 얘기를 하는 거예요. И вот в Иоанна в 20 главе говорится о том, что, значит, один из учеников сказал, пока не дотронусь, я не поверю, что ты умер и воскрес. И тогда Иисус, Он показал свои распятые руки, где остались следы от гвоздей. И только когда потрогали, тогда поверили, что Иисус воскрес. 여러분 예수님이 부활한 걸 믿습니까? Вы верите в то, что Иисус воскрес? 아니 솔직히 한번 얘기하면 믿으세요? Давайте по-настоящему спросим себя, верю ли я, что Иисус 그리고 воскрес? 여러분은 그 예수님의 못자국, 창자국을 만져봤나요? 안 봤나요? 안 만져봤죠? 아, 그래도 믿어져요? 아이고, 대단하네요. 도마보다 믿음이 좋은 겁니다. И получается, от неверующего Фомы верующие нашей церкви отличаются, потому что вы верите даже не видя Иисуса Христа после распятия. 이게 부활에 대한 아주 중요한 이야기들이거든요. 이거를 우리가 믿어야 합니다. Мы должны верить. Почему? Потому что очень важное слово именно и очень важное свидетельство воскресения Христа. 그래서 기독교에서는 장례라고 하지 않고 천국 환송이다. 천국 갔다 이렇게 하는 거죠. И вот, например, часто мы говорим о том, что не умер, а просто пошел на небеса. 정말 구원받은 게 맞다면 슬플 일이 없어요. 기쁜 일이고 환영할 일이지요. И поэтому для нас, когда человек умирает, не так грустно, потому что мы знаем, что он идет в небеса. 자, 예수님이 부활하셨다는 증거가 몇 가지가 있어요. И также есть несколько свидетельств того, что Иисус воскрес. 자, 오늘 본문에 보면은 무덤이 비어 있었다라는 거예요. И если мы посмотрим на сегодняшнее слово Матфея 16:1-8, то там написано, что гробница была пуста. 안식이 지난 후, 그러니까 주일날이죠. 주일날 막달라 마리아와 야고보의 어머니 마리아와 살로메가 예수님에게 이제 그 시신을 보러 갔어요. 가서 좀 유향을 발라주려고 갔는데 무덤이 비어 있었다 이런 얘기거든요. И вот по прошествии субботы, то есть воскресенья, Мария Магдалина и Мария Яковлева и Соломия купили ароматы, чтобы идти и помазать Христа, и пришли к могиле. 그 이 빈 무덤이 왜 무슨 부활의 증거냐? 뭐 무덤에서 시신이 누가 옮겨놓을 수도 있지 않느냐 이렇게 말할 수도 있겠죠. И когда они пришли, увидели, что, значит, в гробнице нету тела Христа, они, наверное, подумали, что и говорили, что кто-то украл тело. 근데 그게 마태복음 27장 62절로 66절을 보면은 여러분이 이제 납득이 될 거예요. И в Матфея 27, 62, 66 есть писание, в котором мы можем еще раз убедиться. 당시에 유대교의 지도자인 바리새인들, 그 대제사장들이 한 가지 걱정이 있었어요. Они так сказали, что фарисеи, первосвященники пришли к Пилату и говорили: «Господин, мы вспомнили, что обманщик тот, еще будучи в живых, сказал, что после 3 дней воскресну». 거기 이제 기록된 걸 제가 간단하게 설명할게요. 왜 걱정이 있었냐면 예수님이 살아생전에 야 나는 죽은 다음에 3일 후에 부활할 거야. 이 말을 계속하고 다녔거든요. Почему, значит, фарисеи вспомнили эти слова? Потому что Иисус в последнее время ходил и постоянно говорил о том, что Он умрет и воскреснет. 아, 지금 살아서 다니면서 떠드는 것도 그 영향력이 대단한데 죽었다 부활했다고 해버리면 난리 나는 거예요. 그러니까 이들이 뭐라고 생각하냐면 저 거짓말일 거야. 제자들이 몰래 예수님이 시신을 훔쳐다 어디다 숨겨놓고
부활했어라고 자꾸 소문내면 이거 감당하기 어렵겠다라고 이런 걱정을 한 거예요. И когда фарисеи увидели, что гробница тоже пустая, они начали очень беспокоиться. Почему? Потому что если действительно слова Иисуса были бы, если бы действительно Иисус появился перед народом, то это было бы очень шокирование для народа. Поэтому они говорили, что, скорее всего, ученики выкрали тело, чтобы обмануть народ. 그래서 이 사람들이 빌라도를 찾아가서 부탁합니다. 빌라도 총독한테 정중하게 아주 간곡하게 부탁해요. 예수가 죽거든 큰 돌, 사람이 막 움직일 수 없는 큰 돌을 갖다가 그 무덤을 좀 막아주세요. 이렇게. И также фарисеи беспокоились, что ученики могут забрать тело ради того, чтобы как бы доказать слова Иисуса и обмануть весь народ. Поэтому они попросили Пилата, чтобы когда они положили в гробницу тело, чтобы был большой камень и охранники там стояли. 아마 이렇게 생각해요. 제자들이 다 들러붙어서 밀어도 움직이지 못할 만큼 엄청나게 큰 돌로 입구를 좀 확 막아주세요. И просили большой камень закрыть, значит, вход в гробницу, чтобы никто не мог зайти туда. 근데 그것도 걱정이 돼. 두 번째는 그러면 경비원을 좀 세워서 3일만 지나게 해주세요. 3일만 지나면 부활 안 했다는 게 확인되잖아요. 그러니까 3일까지만 경비병을 거기다가 세워서 예수의 말이 거짓말이라는 걸 입증시킬 수 있도록 경비병을 거기다가 세워달라고 부탁합니다. И также они попросили Пилата поставить охранников к этому входу для того, и на 3 дня, потому что Иисус говорит, что он на 3-й день воскрес, чтобы доказать, что Иисус врал. 그러니까 빌라도가 듣고 보니까 그럴듯하거든요. 그럴 수도 있겠다 싶어서 알았어. 그래가지고 사람이 움직이지 못할 거대한 돌을 갖다가 입구를 막고 거기다가 경비병을 딱 세우는 겁니다. И тогда Понтий Пилат он подумал, что действительно такое может произойти, и разрешил им, значит, поставить камень туда и охранников. 이제 평상시 살아있을 때 예수님이 한 말이 거짓말이라는 것을 이제 입증하려고 했던 거죠. Почему? Потому что они не верили в слова Иисуса о воскрешении и хотели убедиться в том, что это было враньем. 3일이 지나고 여기 보니까 여자들이 간 거예요. 남자들도 아니에요. 힘없는 여자 3명이 갔어요. 가보니까 큰 돌이 굴러져 있고 옆으로 굴러서 입구가 열려 있고 그 안에는 무덤이 비어 있고 경비병들도 없는 거예요. И вот тогда в воскресенье, значит, через 3 дня после смерти Иисуса, Мария и женщины пришли туда, к гробу. И, значит, слабые женщины, которые не могли бы отодвинуть этот камень, увидели, что камень был отодвинут уже. 요한복음 보면 경비병은요, 이 빈 굴이 생기니까 그 큰 돌이 옆으로 굴러가고 그 안에서 부활의 주님이 나타나니까 충격받아가지고 이 경비병들이요 기절했다가 정신 차리고 지금 상부에 보고하러 간 사이에 이때 이제 제자들이 온 겁니다. И получается, те охранники, которые там были, они увидели, значит, Иисуса в белых одеяниях, получили шок, упали в обморок, и потом пришли ученики туда. 유대교 지도자들과 로마의 정부가 예수의 부활이 거짓말이라고 이걸 증명하려고 그렇게 노력했지만 예수님의 부활을 막지를 못했어요. И все фарисеи и книжники пытались уличить Иисуса в обмане, все делали для того, чтобы этого не случилось, но Иисус, он все равно воскрес вопреки всему. 빈 무덤은 이게 사람이 빈 무덤을 만든 게 아니에요. 하나님의 능력으로 주님이 부활한 것이죠. И вот то, что была гробница пустая и камни отодвинуты, это было не силами человеческими сделано, а силой Бога. 이게 첫 번째 부활의 증거입니다. 두 번째 부활의 증거가 뭘까요? Второе доказательство воскрешения, что же? 제자들의 변화입니다. Изменения в учениках. 제자들은 사실 부활을 믿지 못했어요. Если честно, ученики не совсем верили в воскрешение Христа. 예수님이 십자가에 죽자 그들은 낙심했고 그들은 신앙을 사실은 포기한 겁니다. Почему? Потому что ученики, увидев смерть Иисуса, они обескуражились и рассеялись и вернулись к прежней жизни. 그들은 모두 고향으로 돌아가거나 옛 생활로 돌아갔어요. Получается, они вернулись в свои родные города и начали заниматься тем, чем занимались до встречи с Иисусом. 여러분 믿음을 포기하는 순간 삶은 바로 옛날로 돌아갑니다. Если мы тоже, значит, сдадимся вере в Иисуса, то мы вернемся в свои прошлые жизни. 불신앙으로 빠지는 순간 삶은 바로 옛 생활로 돌아가 버립니다. Если мы впадем в неверие, то мы сразу же вернемся к своим прошлым проблемам. 자, 그래서 그들은 사실 더 이상 예수님을 따르거나 믿는다는 것을 스스로가 부끄럽게 할 만큼 이제
낙심하고 포기 된 상태였어요. И вот когда Иисус умер, значит, и они рассеялись, ученики, по своим, значит, городам, они, наверное, скорее всего, было им очень стыдно перед друг другом, что они верили в такую, как бы, вроде бы шутку. 아, 수제자 베드로는요, 막 예수님을 저주까지 하면서 부인했던 사람인데 다른 제자들은 볼 것도 없어요. 거의 뭐 그거보다 더하면 더했지 다 그런 수준으로 다 무너져 버린 겁니다. И вот, например, если возьмем Петра, который постоянно следовал за Иисусом, который постоянно был рядом с ним, даже он не поверил в воскресение. 사람이 불신앙에 빠지잖아요. 그럼 전보다 더 나빠져요. И получается, если люди, они впадают в неверие после веры в Иисуса Христа, то их жизнь становится еще хуже. 여러분 신앙생활 교회를 핍박하는 사람은 불신자가 하지 않습니다. 신앙생활 하다가 무너진 사람들이 교회를 더 심하게 비난합니다. Вот, например, люди, которые ходили в церковь, обо что-то споткнулись или впали в неверие, они потом становятся ужасными гонителями всего христианского движения. 그게 인간의 속성이에요. Почему? Это говорится о том, что это есть человеческое горе, человеческая зависть. 자, 그러니까 사실 이 사람들은요, 예수를 믿기 전보다 믿고 난 이후에 무너졌을 때가 사실 더 상태가 안 좋아져 버린 거예요. И вот также и учеников, то есть они ходили за Иисусом, верили в Него, но потом, значит, пришло к ним неверие, они вернулись к своим прежним жизням. 그런데 이들에게 변화가 일어났어요. Но тогда, даже несмотря на это, в них началось изменение. 한두 명도 아니고 모든 제자들이 몇 날이 못 돼서 며칠이 못 돼서 그들이 다 변화돼서 그들이 예루살렘에 모여서 이제 생명도 바칠 만한 믿음으로 바뀌어버린 거예요. И вот ни один, ни два ученика, а все ученики Христа в один момент, получается, поменялись и пришли в Иерусалим, чтобы, значит, свидетельствовать. 그러니까 예전에는 아무리 믿음이 있다 하더라도 예전에는 찾아볼 수 없는 믿음이에요. 이게 이제 뭐 목숨도 바칠 만한 정도의 이런 믿음으로 바뀌어진 제자들이 된 거예요. И получается, они изменились настолько, что они вот рассеялись, а потом собрались и начали свидетельствовать, что Иисус есть Христос, с верой, которая даже боялась смерти. 그 전에는 믿는다고 해야 믿는다고 해서 맨날 자리 다툼이나 하고 그리고 누가 높으냐 하고 그리고 먹는 거 가지고 고민하고 걱정하고 바람 풍랑 일면 갈릴리 바다에서 그렇게 걱정하던 이런 정도의 수준이었어요. 믿음은 있는데 믿음이 한없이 연약하고 한없이 부족하고 뭐라고 할까요? 이게 뭐 바람 불면 쓰러질 것 같은 믿음밖에 없었던 제자들이었어요, 사실은. По-настоящему вот эти ученики изначально, когда Иисус был жив, они были такими, что любое дуновение рушило их веру, они все время смотрели на какой-то жизненные проблемы, на деньги, на статус, и постоянно они, значит, шатались. 그러니까 그때 예수님이 제자들을 뭐라고 표현한지 아세요? 아이고, 저 이리때 가운데 보니 양 같다. 가면 다 잡혀먹을 수준밖에 안 되는 정도의 신앙이었다는 거예요. И вот Иисус, Он когда смотрел на их веру, всегда говорил, что они как, значит, ягнята, которых может любой хищник унести. 그러니까 이런 신앙으로 신앙생활하면 정말 피곤하겠죠. И вот если мы будем вести с такой же верой христианскую жизнь, нам будет очень тяжело. 매일 갈등하고 매일 흔들리고 매일 염려하고 매일 투덜대고 Каждый день мы будем, 그러면서 신앙생활도 할 수도 있거든요. каждый день мы будем волноваться, переживать, каждый день смотреть на какое-то влияние из стороны и не сможем по-настоящему наслаждаться. 매일 삐지고 Каждый день обижаться. 매일 염려하고 Каждый день куда-то стремиться не туда. 매일 믿음 생겼다 불신앙했다 하고 이럴 수가 있거든요. Каждый день будем говорить, сегодня верю, завтра не верю. 매일 질투하고. Постоянно завидовать. 그렇다고 신앙이 없는 건 아니에요. 있는데 그랬다니까 제자들이. И получается, как ученики, у них была вера, но они делали вот такое, и точно так же мы. 근데 무슨 일이 있는지 어느 날로부터 제자들이 완전히 바뀌어졌어요. И вот однажды из-за какого-то действия ученики поменялись вообще в 180 градусов. 어느 정도 바뀌었느냐? 핍박에 와도 상관없고 죽음에 와도 상관없고 이렇게 달라져 버린 거예요. Изменились так, что даже перед лицом смерти не боялись говорить с верой о Иисусе Христе. 그러니까 사람이 죽을 때 되면 바뀐다는데 제자들이 이제 옛날에 볼 수 없는 옛날에는 저 사람이 저런 정도 믿음이었나 할 정도로 완전히 바뀌어지는 믿음을 제자들에게 나타난 거예요. И получается, в учениках, значит, стала расти такая вера, что она даже смерти не боялась, и уже та вера, которая была до смерти Христа, она уже была не важна. 그러니까 한두 명이 그러면은 좀 특이하다 하겠지만 모든 제자가 그랬다면 이건 좀 다른 얘기죠. 무슨 일인가를 경험한 거예요.
И вот получается, как бы один человек, два человека могут так измениться, но изменились все разом, все ученики Христа. 오늘 사도행전에 가보면요. 사도행전 4장 1절로 3절에 이런 말씀이 있어요. И если мы посмотрим в Деяния 4 глава 1-3 стих, 이게 달라진 제자들의 모습입니다. 사도들이 백성들에게 말할 때 제사장들과 성전을 맡은 자와 사도개인들이 이르되 예수 안에 죽은 자의 부활이 있다고 백성들에게 가르치고 전함을 싫어하여 그들을 잡음에 날이 이미 저물었으며 이튿날까지 가두었다. 그러니까 이 예수 그리스도를 증거하다가 제자들이 몽땅 감옥에 갇혔는데 다 갇혀? 그래 좋아. 우리 갇힐게. 그리고 다 들어갔다는 거예요. И вот в этом Писании говорится о том, когда они начали проповедовать о том, что Иисус воскрес, значит, их схватили книжники и священники и в тюрьму послали. И они даже перед этим не испугались, а сказали: хорошо, мы пойдем. 옛날에는 감옥에 가는 거는 고사하고 옆에 여종이 와서 너도 예수 믿는 사람이지 그랬더니 저주까지 가면서 배신했던 그런 제자들인데 이제는 완전히 달라진 사람이 된 거예요. И вот если мы посмотрим на учеников, которые были тогда, когда Иисуса преследовали и вели к кресту, когда они отрекались и предавали Иисуса Христа, то уже после события воскресения они уже изменились и стали теми, кто даже сами ходили в тюрьму ради Христа. 진짜 부활의 주님을 만난 이후에 제자들은 알았어요. 죽음이 문제가 아니라는 걸. Почему? Потому что когда они увидели, что Иисус действительно воскрес, они поняли, что Иисус победил смерть. 그래서 이런 제자의 변화를 통해서 볼 때 예수님이 진짜 부활했었구나 라고 알 수 있는 겁니다. И видя, значит, учеников, мы можем сказать, что действительно их вера в то, что Иисус воскрес, стала идеальной, абсолютной. 그러니까 이 부활신앙을 가졌다는 것과 부활신앙을 갖고 있지 않다는 것 차이는 하늘과 땅만큼 다른 겁니다. И есть действительно большая разница между теми, кто верит в воскрешение Иисуса Христа и кто нет. 여러분에게 자신에게 점검해 보세요. 난 과연 부활신앙이 있나? И давайте по-настоящему посмотрим внутрь себя и спросим, действительно ли я верю в воскрешение. 나는 칼이 목이 돌아도 목에 칼이 들어와도 나는 절대 흔들리지 않겠다 할 정도가 되어야 이게 부활신앙이에요. Вот, например, если кто-то подойдет к нам с ножом к горлу и что-то скажет, отрекись от креста, например, сможем ли мы все-таки с верой пойти дальше? 어차피 난 저주받을 인생이었는데 내가 덤으로 사는 거야. 사는 동안에 복음을 위해 살다가 가는 거지. 뭐 그 인생 그거 땅의 것 그렇게 추구하다 가겠어. 이 정도 되어야 부활신앙이 이해된 거예요. И получается, вера в абсолютное воскрешение Христа делает нас такими людьми, которые ни перед чем не колеблятся. 말은 믿음 해놓고 조금만 손해하고 조금만 희생해야 되고 조금만 피해볼 것 같으면 언제 내가 믿음 생활했냐 하고 돌변해가지고 이상해진다. 큰 부활의 부자도 모르는 사람이에요. А люди, которые не верят в абсолютное воскрешение Христа, они даже перед маленькими проблемами, перед маленькими какими-то неважными словами начинают шататься, впадать в неверие и отрекаться. 그래서 조금 무슨 피해 올 것 같으면 신앙생활 했던 것도 다 배신하고 이런 사람들이 천지에 많아요. И получается, те люди, которые не верят в Иисуса Христа, воскрешение Христа, они становятся теми людьми, которые постоянно, значит, шатаются в вере. 세 번째는요, 바울의 변화입니다. И третье – это изменение Павла. 바울은 본래 바리새인으로서요, 예수님과 그의 추종자들을 극도로 저주하고 싫어했던 사람이에요. Павел это был такой человек, который не являлся учеником Христа, и он был фарисеем. 오늘날로 말하면요, 이 바울에게 예수 얘기하면 옛자만 들어도 치를 떨면서 증오하고 분노했던 사람이 이 바울이에요. То есть, если мы посмотрим на Павла, это был тот человек, который ненавидел учеников Христа и вообще учение Иисуса. 사도행전 22장 4절에서 바울이 이렇게 얘기합니다. И в Деянии Павел так говорит. 내가 이 돌을 너무 싫어해. 이 돌은 예수를 그리스도라고 전하는 자들을 말하는 거예요. 내가 이 돌을 박해하여 사람을 죽이까지 하고 남녀를 결박하여 옥에 넘겼노라 이렇게 나와요. Там говорится о том, что он готов был камнями, был первым, кто бросал камни в верующих в Иисуса Христа и забивал до смерти. 바울이 죽인 사람이 누구냐? 스데반입니다. И кого убил Павел? Это Стефана камнями. 나는 예수 믿는다 하면 그 인간은 가만 안 놔둬. 난 다 죽여버려.
이루고 다녔던 사람이 바울이에요. Павел был тем человеком, который не мог спокойно принимать, что есть верующий в Иисуса Христа, что есть Иисус Христос, и он гнался за ними и убивал. 그 기독교인들이 바울의 밭자를 들으면 어떻겠어요? 나 그렇게 인간 말종 우리를 싫어하는 인간을 본 적이 없어. 그러면서 얼마나 기독교인들도 바울에 대해서 두려웠겠어요. И вот насколько тогда христиане, верующие в Иисуса, насколько боялись Павла за его вот такие деяния. 근데 어느 날이 바울이 바뀐 거예요. И вот в какой-то день Павел полностью изменился. 막 자기를 수십 명이 죽이러 오는데도 담대하게 난 오직 예수를 전한다. 그러면서 완전히 인간이 바뀌어도 이렇게 바뀔 수 있나? 완전히 바뀐 거예요, 바울이. И Павел это тот человек, который изменился абсолютно полностью, который сначала не мог выдержать даже ничего о Иисусе, а потом проповедовал, что только Христос. 사람이 이렇게 바뀌는 거는 웬만한 사건 가지고는 바뀌는 게 아닙니다. И человек так не может измениться сам. 바울이 이렇게 바뀐 사건이 기록되어 있죠. И есть одно событие, которое так изменило Павла. 사도행전 9장, 사도행전 22장, 사도행전 26장 여기 세 번에 걸쳐 자기가 간증을 합니다. Вот здесь вот так написано в Деяния 9, 1, 19, 22 главе и 26 главе описывается происшествие Павла. 이런 얘기가 나는 기독교인을 너무 싫어해서 그들을 잡아 죽이려고 지금 다메섹이라는 곳에 기독교인이 있다는 소식 듣고 내가 잡으러 가다가 부활의 주님을 만났다. Получается, когда, значит, в этих главах говорится о том, что когда Павел гонялся за верующими, и в один момент он встретился с воскресшим Иисусом. 그때 이후에 내 인생은 완전히 달라졌다. И после этого жизнь Павла и вера Павла, она изменилась. 그래서 나는 그날 이후로 이젠 더 이상 내가 예수를 부인할 수도 없고 이제 예수를 증거하다가 내 죽겠노라고 난 결단했다. И после встречи с Иисусом он стал говорить о том, что нет ничего, что есть лучше Иисуса Христа. 그래서 바울의 변화는요, 예수님의 부활을 입증하는 세 번째 가장 중요한 증거입니다. И это, получается, самое важное, третье тоже доказательство того, что Иисус Христос воскрес, и Павел встретился с Иисусом. 여기에 이제 네 번째 증거가 여러분에게 있어야 돼요. И есть также четвертое доказательство. 그건 뭐냐? 여러분의 변화입니다. Это то, что мы с вами поменялись. 정말 여러분이 부활의 주님을 믿으면 여러분은 달라지는 거예요. И если мы по-настоящему поверим, что Иисус воскрес, мы по-настоящему изменимся. 이게 있어야 결론이 나는 거예요. И если мы будем в это верить, то придет заключение в нашу жизнь. 바울이 그러잖아요. 내가 세상에게 자랑하던 거 다 이제는 배설물처럼 보인다. И как сказал Павел, что все для него тщетно. 주를 위하여 살아가는 이것이 가장 고상하고 가장 가치 있는 것이다. 이렇게 얘기하잖아요. И он проповедовал и свидетельствовал так, что ничего дороже и ценнее нету, чем веры в Иисуса. 부활의 비밀을 아는 사람은 이렇게 달라지게 돼 있어요. Вот так вот люди, которые верят в настоящее воскрешение, вот так меняются. 자, 그렇다면 세 번째입니다. 이 третье. 예수님의 부활로 이루어진 축복이 과연 무엇일까 하는 거예요. И третье, значит, какие благословения получили благодаря воскресению Иисуса? 자, 예수님의 부활이 과연 우리에게 어떤 영향력과 어떤 축복을 줬는지를 알고 있어야 되겠죠? Нам нужно знать, какие благословения я получил после воскресения Христа. 첫 번째가 뭐냐? 우리에게 영원한 생명을 주는 사건이었어요. Первое, это важное самое, я получил вечную жизнь. 고린도전서 15장 20절에 이런 말씀이 있어요. Коринфянам написано: 이제 그리스도께서 죽은 자 가운데 다시 살아나 잠자는 자의 첫 열매가 되었다. Написано, что когда же тленное сие облечется в нетленное, смертное облечется в бессмертие, сбудется слово написанное, поглощено смертью победою. 예수님께서 부활해서요, 영원한 생명의 문을 우리에게 열어주셨다는 거예요. И Иисус тогда нам дал всю жизнь, то есть через себя. 그와 저와 여러분은요, 반드시 우리는 부활합니다. И это есть то слово, что он говорит, что будет обязательно воскрешение. 이거는 부인할 수 없는 영원한 사실이에요. И это говорится о том, что это будет вечная жизнь, где нету ни воскрешения, ни смерти. 불신자는 죽으면 반드시 지옥의 심판을 받겠지만 성도는 반드시 천국에 가는 약속이 돼 있어요. И также Иисус дал обещание о том, что неверующие пойдут в вечную смерть, а верующие в вечную жизнь. 인생 엄청 짧습니다. Поэтому наша жизнь очень короткая. 뭐 저보다 연세 많으신 우리 성도님들 앞에서 이런 말하긴 뭐하지만
정말 눈 깜짝할 새 눈 떠보니까 60 넘었더라고요. Конечно, немножко, наверное, у вас испортится настроение, когда будем думать о нашей короткой жизни, но действительность та, что есть, мы как откроем глаза и закроем, моргнем, и уже пройдет жизнь. 우리가 10대 때 이러잖아요. 아유, 빨리 어른 되고 싶어. 그게 참 그럴 수 있지만 인생 정말 빠릅니다. Конечно, наверное, многие детки говорят, ой, я хочу быстрее вырасти, и это действительно, скорее всего, так, но на самом деле только стоит моргнуть глазом, и уже много лет пройдет, жизнь пройдет. 누가 그런 말 하잖아요. 사랑하고 살기에도 시간이 많지 않은데 언제 미워하고 질투하고 분노하고 살겠냐. 그만큼 시간이 많지 않습니다. И также есть, значит, такая поговорка, что если даже жить просто хорошей жизнью нет достаточного времени, то зачем еще обижаться и ругаться? 정말 인생이 한순간이 지나간다는 걸 안다면 우리는 어떻게 세월을 보낼 수는 없어요. И получается, действительно, наша жизнь за несколько вдохов и выдохов уже, значит, делается короткой. 이 짧은 우리에게 하나님은 영원한 생명을 약속해 주셨어요. Но в эту нашу короткую жизнь Бог дал именно нам благословение вечной жизни. 그 영원한 생명이 없다? 그러면 인생은 삶 자체가 우울할 수밖에 없어요. И вот если мы не поймем это благословение вечной жизни, то мы будем постоянно впадать в депрессию и в апатию о том, что наша жизнь коротка. 우리에게 남은 거는요, 어느 날 화장터에서 타들어가는 것밖에 안 남았어요. 정확한 과거는, 이게 미래는 언젠가 다 죽을 거 아닙니까? И вот, смотря на свои года, мы можем смотреть на будущее и говорить, что не будет достаточно времени, не будем переживать. 그래서 그날이 오기 전에 너의 나를 계수하라 그러잖아요. 곧 죽을 건데 빨리 계수해서 어떻게 오늘을 최고의 축복으로 살 것인가를 결정하라는 거예요. Но Иисус, Он обещал, что после этой жизни будет жизнь вечная, то получается, что нету конца. 여러분, 우리는 예수님이 부활이요 생명이라고 했어요. 그래서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 않는다고 그랬어요. 그 약속, 그 언약을 믿음으로 오늘을 매일 승리할 수 있기를 주의 이름으로 축원합니다. Я благословляю вас, чтобы вы держались за благословение вечной жизни и всегда смотрели на будущее с надеждой о том, что вы попадете в вечную жизнь. 이걸 가지고 있지 않으면요 매일 염려 근심하면서 세월을 다 보낼 거예요. И если вы не будете постоянно утверждаться в том, что у вас есть вечная жизнь через Иисуса, то вы будете постоянно обманываться даже через малейшие какие-то направления жизни, которые вам не нравятся. 그래서 오늘을 가장 행복하게, 오늘을 가장 아름답게, 오늘을 가장 축복되게 보내야 할 줄로 믿습니다. И я хочу благословить вас, чтобы вы могли постоянно утверждаться в том, что у меня есть вечная жизнь, и чтобы вы не шатались в своей вере. 두 번째는요, 예수님이 우리에게 부활로 주신 것이 사망을 깨뜨릴 수 있는 사단을 이길 권세를 주신 거예요. И также Иисус дал нам благословение и власть, которую мы можем победить сатану. 사단의 가장 큰 무기는 죽음입니다. Вот у сатаны самое такое большое и сильное оружие – это смерть. 사단은 이렇게 얘기합니다. 내가 너를 죽게 한다면 우리는 모든 거기서 두려움과 공포를 다 거기서 느끼거든요. И получается, что сатана, он пугает смертью, и через смерть идет всякие, значит, запугивания. 그래서 바울이 고린도전서 15장에서 부활 얘기를 쫙 한 다음에 마지막에 이렇게 마무리를 해요. Но Павел, он сказал, значит, в Коринфянам, 15 여러분 главе. 고린도전서 15장을 한번 읽어보시면 이렇게 얘기합니다. И посмотрим 15 главу, 15장 55절을 보니까요. 55 стих. 자, 55절부터 56절까지 한번 보겠습니다. 55 до 56. 사망아 너의 승리가 어디 있느냐? 사망아 네가 쏘는 것이 어디 있느냐? 사망이 쏘는 것은 죄요 죄의 권능은 율법이니라 이렇게 얘기합니다. Там написано, что «О смерть, где твоя победа, и смерть, где твое жало, Господь наш Иисус Христос, и я делаю это». 부활을 믿지 않으면 죽음에 대한 공포와 두려움 속에 살게 될 것이라는 거예요. Говорит, что Иисус навсегда со святыми, которые верят в воскресение. 그러면서 57장에서 이렇게 선언합니다. И в 57 стихе говорится так. 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 우리에게 승리를 주시는 하나님께 감사하노라. Говорят, что я благодарю того Иисуса Христа, который дал нам вечную жизнь и победил. 이 죽음을 이길 수 있는 권세를 부활을 통하여 우리에게 약속해 주셨어요. И то, что Господь дал нам завет и власть побеждать смерть. 여러분 우리는 두려움에 사는 사람이 아닙니다. И мы люди те, которые не должны бояться. 소망과
감사를 가지고 날마다 희망을 보며 사는 사람들이지요. Мы должны быть теми людьми, которые постоянно, каждый день благодарят. 염려와 두려움이 빠졌다? 사단에게 지금 잡힌 거예요, 사실은. Если мы будем впадать в тревожные мысли, в тревожность и беспокойство, мы будем постоянно схвачены сатаной. 예수님의 제자들이 다 예수님을 믿고 있었어요. 그런데 죽음이 오니까 두려워 빠졌어요. 그게 뭐냐? 사단의 영향을 받고 있었다라는 거예요. И ученики Иисуса, они верили в Иисуса, но от того, что они боялись смерти, перед лицом смерти они испугались и предали, вот такого я не желаю вам. 부활의 주님을 만난 이후에 이제 더 이상 두려움이 그들에게는 없었어요. И когда ученики, они увидели воскресшего Иисуса, они поверили, и тогда они изменились полностью. 그래서 우리가 아무것도 두려움이 없는 정말 담대함이 우리의 신앙생활이 우리의 삶이 되어야 할 줄로 믿습니다. И у нас должна быть такая жизнь веры, чтобы мы верили и ни перед лицом смерти даже ни разу не усомнились. 저 옛날에요, 오래전 일인데 우리 교회에 어느 날 우리 성도님 그 친척 중에 여동생 남편이 큰 화분을 가져가라고 해서 제가 그 집을 화분 가지러 간 적이 있었어요. И вот были прихожане, значит, церкви, там, значит, одни из родственников, там был, значит, муж сестры. 근데 진짜 집에 화분이 엄청 커가지고 그 위에 천장을 이 화분이 막 이렇게 올라갈 정도로 크더라고요. И вот, значит, было у них такое дерево, значит, в горшке, которое вот от земли до потолка прям доставало. 근데 내가 가서 물었어요. 근데 이 화분을 왜 주려고 합니까? 그랬어요. 아주 예쁘던데. И вот, значит, вот этот вот огромный цветок они принесли пастору, и он спросил, почему вы такой цветок принесли? 어떤 무당이 그랬대요. 집에 있는 그 살아있는 식물이 자기 키보다 크면 죽을 수도 있다고 자기가. 그래가지고 무서워서 그 식물을 볼 때마다 그 우리를 계속 자르는 거예요. 이제. 자기 키보다 이게 작게. 근데 어느 날 출장 갔다가 오면 커 있으니까 막 겁나가지고 또 자르고 안 되겠더래. 빨리 보내야 되겠다. 그래서 나를 준 거예요. И, значит, по каким-то поверьям есть такое в Корее, что если растение дома превышает рост человека, то он забирает жизнь человека. И, значит, эти супруги боялись смерти, они постоянно резали дерево, но от обрезки оно еще больше росло, поэтому они принесли его пастору, чтобы избавиться от него. 야, 난 불신자가 그렇게 죽음을 두려워서 한다는 걸 그때 처음 알았어. 근데 굉장히 잘 사는 집이었어요. 알고 봤더니 막 성공해가지고 돈을 많이 벌고 있었어요. И вот эти люди, насколько, да, они боялись смерти, что вот даже растения пытались избавиться от него и принесли мне. И это был дом очень богатых людей. 그 화초를 교회로 그때 옮겨놓고 나서 그 다음에 들은 이유는 더 충격적인 얘기를 들었어요. И вот как они принесли это дерево в церковь, и после, значит, спустя какое-то время я услышал новости об этой семье. 이 남자가요 매일 밤에 자면서 무슨 얘기냐면 우리나라 전쟁 나면 어떡하나 전쟁 나면 이 걱정 때문에 버는 돈을 전부 다 저 제주도에다가 지하 빵카를 만들고 있대요. И вот это, значит, муж вот этой вот женщины, от того, что он постоянно беспокоился и говорил о том, что если начнется война в Корее, что же делать, он в Чеджудо острове, значит, бункер такой построил. 그래서 부인이 뭐라는 줄 알아? 돈 벌면은 다 제주도 갖고 가지고서 그 지하 그 뭘 파고 있다는 거예요. 한심해서 너무 미치겠다고 이 얘기를 듣고 나서 죽음을 이렇게 두려워할 수 있구나 이렇게 알았어요. И он говорил, даже супруг уже зарабатывает деньги, все визит в тот бункер, чтобы мы туда их клали. И вот насколько действительно люди боятся смерти. 아마 그 지하 속에 지금 살고 있는지는 모르겠어요. 근데 아무튼 이 죽음을 이렇게 두려워할 수 있다는 걸 내가 그때 알았어요. 이게 사단에게 잡혀 있구나. И я не знаю, живы ли эти супруги до сих пор, но насколько тогда я получил шок от того, что люди боятся смерти. 우리가 그리스도를 안다는 것은 생명을 가지고 사는 삶인 줄로 믿습니다. И я верю, что люди, верующие, которые верят в воскрешение Иисуса, они ведут, значит, жизнь вечную. 세 번째는 이 부활을 믿는 성도에게는 주님이 영원히 함께 하신다고 약속했어요. И также Бог дал такой завет, что Он будет навсегда со святыми, которые верят в воскрешение. 부활하신 주님이 마태복음 28장 20절에서 약속했어요. 내가 너와 영원히 함께한다. И в Матфея 28 главе 20 стихе Он говорит, что будет с нами навсегда. 요한복음 14장 16절에서 말씀했어요. 보혜사 성령님으로 내가 너와 영원히 함께할 것이다. И в 26 стихе Он говорит, что Он будет до скончания века с нами. 여러분, 그래서 이 부활의 신앙을 가지고 승리해야 할 줄로 믿습니다. И я верю, что верующие будут верить в воскрешение, и они будут иметь жизнь вечную. 자, 오늘 말씀해 보니까 7절에 이런 말씀이 있어요. И если сегодняшнее посмотреть слово, в 7 стихе есть такое. 자, 뭐라고 얘기하냐면 이 천사가 청년인데 여기 천사가 말합니다.
그의 제자들과 베드로에게 이르기를 예수께서 너희보다 먼저 갈릴리로 가시니라. 그럽니다. Написано, идите, скажите ученикам его и Петру, что они предваряют вас в Галилее, там его увидите, как он сказал вам. 그리고 그 갈릴리에서 너희를 주님은 만날 것이다. 이런 얘기예요. И также сказал, что вы в Галилее увидите воскресшего Христа. 아, 왜 예수님이 부활의 주님이 왜 갈릴리에서 만나자고 했을까요? А вот почему Иисус сказал встретить его в Галилее после воскрешения? 마태복음 28장으로 넘어가 봅시다. Давайте на Матфея 28 главу перейдем. 16절에 부활의 주님이 이렇게 얘기합니다. Матфея 28 глава, 26 стих. 16절에 보니까 11 제자가 갈릴리에 가서 예수께서 지시한 산에 이르렀다 이렇게 나와요. А получается в 19 стихе, так идите научите все народы. 이제 예수님이 내가 갈릴리 갈 테니까 너희 또 따라와 그랬더니 이제 제자들이 거기 다 왔겠죠. И получается, они, увидев Христа, пришли в Галилею, то есть увидев Христа и увидели его. 여기 17절에 보니까 더 재미난 얘기는 예수님, 부활의 예수님을 보고 있지만 또 경배도 하지만 아직 의심하는 사람도 있더라. А вот в 17 стихе говорится, и увидев его, поклонились ему, а иные усомнились. 이게 부활 신앙이라는 게요. 이게 굉장히 이게 오랫동안 의심이 생기는 거예요. 이게 그래서 매 순간 정말 부활할까 내가 이러면서 살지 않을까 싶어요. И на самом деле, если мы посмотрим нашими бытовыми глазами на эту ситуацию, то действительно ученики не могли многие поверить и усомниться могли в том, что воскрес Иисус, что это настоящий Иисус. 그때 예수님께서 그런 제자들에게 이렇게 말씀합니다. И тогда вот Иисус дал свое слово. 하늘과 땅의 모든 권세를 가진 내가 너와 함께 할 테니 두려워하지 말라. Вот так он сказал, что приблизился к ним и сказал Иисус, дана мне всякая власть на небе и на земле, поэтому не бойтесь. 그러면서 이런 사명을 줘요. 너희는 가서 모든 민족으로 제자를 삼으라. И также дал им миссию, идите и научите все народы. 우리가 부활의 신앙을 알았다면 이제 우리가 이 비밀을 증거하는 사명으로 삶으로 가야 합니다. И когда мы действительно примем, что воскрешение Иисуса Христа есть абсолютное наше ядро, тогда мы получим вот такие же благословения и будем без страха перед лицом смерти. 그러면서 아버지와 아들과 아들의 이름으로 성령의 이름으로 가서 세례를 베풀라. И также Иисус дал еще одну миссию, говорил, что идите и ставьте учеников, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа. 세례는 교회가 베푸는 거예요. 그러니까 그들을 교회의 성도로 만들어라 이 말이죠. То есть он говорил о том, что идите и ставьте церкви. 그리고 너희는 가서 내가 가르친 것을 지키게 가르쳐라 이렇게 나옵니다. И говорил о том, что тому, чему я вас учил, учите других. 제자로 만들라는 거예요. То есть он говорил о том, что делайте учеников. 주님은 사실은요 많은 무리를 모으는 게 문제가 아니에요. 제자를 세우는 데 핵심이 있어요. У Иисуса была одна из ядровых слов, это о том, чтобы ставить учеников. 왜냐 그래야 이 시대의 재앙을 막을 수 있기 때문에. Почему? Потому что тогда, когда будет много учеников Христа, тогда можно блокировать все кризисы мира. 흑암을 결박할 능력을 우리에게 줬으니까 나가서 하나님 나라를 만드는 것이 우리의 사명입니다. И Бог дал нам такой завет и власть, чтобы мы могли связывать сатану. 그래서 여러분 가정이 하나님 나라가 돼야 돼요. И поэтому в нашей семье должно сойти Царство Божье. 우리의 현장이 하나님 나라가 임해야 돼요. И на наших местах, действиях должно сойти Царствие Божье. 그래서 해야 될 일이 뭐냐? 여러분의 가정이 미션홈이 돼야 돼요. И почему они пошли в Галилею? Для того, чтобы получить вот эту миссию. 현장에 여러분의 지교회가 세워져야 돼요. Нам с вами тоже нужно на наших местах действия нести вот эту миссию. 이게 부활 신앙을 가진 사람에게 당연히 할 수 있는 능력이 있는 겁니다. И те люди, которые действительно верят в воскрешение Христа, это для них есть та власть, которой они пользуются. 그리고 우리 교회는 이 비밀을 증거할 세 가지 뜰을 세우는 일이 우리의 사명입니다. И наша церковь тоже, веря в воскрешение Христа, имеет три, значит, системы, которые нужно поставить ради проповедования. 자, 오늘 말씀은 천사가 제자들에게 얘기합니다. 그가 살아나셨다. И сегодня было слово о том, что Иисус, Он воскрес, 주님이 살아나셨습니다. что наш Бог воскрес, 그리고 성령으로 지금 우리와 함께하고 계십니다. и что Духом Святым Он пребывает сейчас вместе с нами, 그분은 우리를 통해 세계를 살리는 일을 진행하고 계십니다. и что Он через нас хочет осуществить евангелизацию всего мира. 그 일에 여러분이 함께 참여하는 축복이 있어지길 주의 이름으로 Я 축원합니다. благословляю каждого верующего, чтобы они ухватились за это благословение и держали за этот завет.
하나님 감사합니다. Бог, спасибо. 오늘 주신 말씀 그대로 부활의 신앙으로 나를 살리고 우리의 가정과 현장과 세계 살리는 일에 쓰임 받기를 원합니다. И я желаю, чтобы через сегодняшнее слово мы могли также ухватиться об абсолютном воскрешении Христа и могли проповедовать наши семьи, наши места действия, весь мир. 세상이 알지 못하는 엄청난 비밀과 축복을 받았사오니 이것을 사용할 수 있도록 하나님이 함께하여 주옵소서. И спасибо, что Ты дал нам такой завет и пребываешь вместе с нами. И то, что мы можем действительно по-настоящему верить в воскрешение. 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Во имя Иисуса Христа молился. Аминь.